что это давление, то, что они живут вместе. Он взял ей визу, переехать в Америку. Она поехала в Америку. Мало за нее, ладно за нее. У нее еще маленький ребенок, 13-летний. Но хотя бы ради ребенка, хотела устроить жизнь, хотя бы ребенку, да? И она могла бы там остаться. Но когда он отказался, они уже делали помолвку. Они уже готовы жениться. Но он отказался посещать такую церковь и покаяться по-настоящему. Она берет билет, берет ребенка и говорит, я не иду на компромисс. Я не только не буду с тобой жить, ни один день, я не могу жить на пол верующего. Верующие слова, но в деле не такого. Я не хочу. Хотя он был верующий, он ходил в церковь католическую, он просто другой, она говорит, я хочу, я уже все. Я хочу только за человека, который будет как пастор Сандей говорит. Молодец. Молодец. И она берет, была в Америке, уже ребенок пошла в школу. Она сняла ребенка из школы, приехала обратно. А я говорю ей, если это твой, все равно никуда не денешь. И это то, что вы должны знать. И я даже не знал, что он приехал уже обратно, что он уже покаялся там, он уже понял. У него деньги хорошие есть, у него очень хорошие финансы база в Америке. Но он понял, он сам вам, вы слышали, как он сказал, что я понял, я вернулся в Америку, я понял, что материальное все, что это вообще ерунда. И что на самом деле это Украина благословена. И что Бог будет вас использовать, чтобы весь мир благословить. Благодаря, что она не сдала свою позицию, она надеялась на Господа, не на мужчину. Это же, вы не представляете себе, какие это проблемы для нее. Она же приехала сюда, уволилась с работой, без работы, без квартиры. Все уже ушло. С ребенком. Но она говорит, я лучше буду так с Богом. Посмотрите, это твой день в Аль-Пиразме. Ты скажи. Благодаря, конечно, пастору Сандею и тому, что я обрела общение с живым Богом, я смогла выдержать все эти испытания. Время было очень сложное. Но сегодня я очень счастлива. Почему? Потому что действительно, уповая только на Господа, можно обрести истинное счастье, истинный мир в сердце, истинную свободу от всего, что держит нас на этой земле, в этом мире. Но Бог дает полную свободу, Он дает уверенность, Он дает надежду, и только уповая на Него можно пройти любые сложности, преодолеть любые горы, выйти на любой рубеж, который Он уготовил для нас. Аминь. Спасибо. Еще тебе, иди сюда. Как тебе, Влад? У тебя тоже будет вальс пиразм сегодня. Будет. Подготовьте, это уже готовы эти ящики. Потому что я, чтобы мы сделали сегодня второе пожертвование. И это будет для него. Это будет для него. Влад был в одной из очень серьезной группировки бандитской в городе здесь. Если я назову начальника, главой этой группировки, все вы знаете его. Все знают. И однажды столкнулся с Иисусом, с верующим. Он покаялся. И пошел на такую жертву. Бандиты же, без документов не был. Он прошел войну, как Осетия или как? Грузия, Осетия, да. Да, он там прошел войну. Убивали, он видел, как люди умирают и так далее. Без документов сюда бандитизм, вывозили бизнесменов, да, и так далее. Но когда, это же незнание позволяет людям заниматься такими делами. Но когда он покаялся, он отказался от всего. А потому что вообще оттуда нельзя уйти просто так. Уходишь, это опасность, то есть для тебя. Но он рискнул себе свою жизнь, ни документов, ни осталось, ни машины,
ni dom, nичего, просто голый, как ты есть. Иди к твоему негру, твоему Богу, твоей церкви. Уже сколько? 2 года или 3 года? Третий год. Уже 3-й год. Он взял, когда у него деньги все закончились, пошел жить в подвале. Подвал, просто под подвале дома. Человек, который имел все через несчастное богатство, да? Он говорит, я лучше останусь с Иисусом. И пройду все эти уничижения. Без документов ни один раз милиция его, потому что он украинец, милиция его подобрает с улицы и сажает на 10 суток. И он там проповедует, становится евангелистом. Но представьте себе, если вы только можете 5 минут, 5 секунд задуматься, откуда он пришел, ему легко, легче, чем прошлого, просто вернулся в группу. Ну, хотя бы, чтобы элементарно иметь, ну, хотя бы, чтобы не жить как животное, ну, хотя бы, чтобы, ну, квартиру себе купить, хотя бы, чтобы рабочину себе заработать, хотя бы, чтобы, ну, документы себе устроить. То есть это проще, чем... Или опять просто вывести какого-то бизнесмена, вытащить у него $1 миллион или сотни тысяч долларов и все. Он бы устроил себе жизнь. Но человек понял то, что написано в Евангелии, боролся за свою веру, подвязаться за Евангелие, подвязаться за веру однажды предан на свете. Напротив, а есть некоторые у нас наоборот в церкви тут, которые у них не так еще дело обстоит, не так плохо, но все равно двойную жизнь никто не поймет, змеи какие-то, хамелеоны какие-то. Что дерут верующие, то дерут неверующие, то верующие, то неверующие не поймет, что черный сегодня, то белый завтра. Пускай Бог помилует вас. Бросил наркотики. Жил на улице. И теперь он подошел ко мне и говорит, что я хочу идти домой. Потому что я не мог родителей видеть. И документы им нужно сделать. Я не хочу идти через неправильный способ. Я хочу просто ехать домой. Я говорю, а ты нашел работу? Я работаю, но не платят на работе. Где он работает? No, maybe не. Он работает, но не платит. Все. Где ты живешь? В подвале. И он служит. Он не пропускает служение. У него своя группа. Я говорю, если ты хочешь ехать домой, все, Бог тебе закроет долги твои. И ты не должен ехать домой пустыми руками. Бог просто мне положил на сердце. Мы сделаем пожертвование. Деньги не только хватит на билеты и на долги. Ты еще с матери должен что-то принести. Это будет твой валперазм сегодня. Кто согласен со мной? Дайте, передавайте эти ящики. Дайте, поднимите руку, кто хочет жертвовать. Я хочу благословить вас сначала. Потому что вы будете устроивать кому-то валперазм, и это будет посев для вашего валперазма. Кто-нибудь слушает меня или нет? Вы будете сеять для своего валперазма сегодня. Я говорю, вы будете участвовать в этом деле, и Господь пошлет из неизвестных источников тебе твой пролив воды. Аллилуйя. Поэтому мой Бог именем Иисуса. Пускай это станет тот посев, который весь свободе, это исток воды, это пролив воды и силы Духа Святого. Чтобы у каждого исполнилось все его потребности, все его нужды. Чтобы каждый Господь был удивлен тобою и твоими чудесами.
Чтобы то, как они открыли сердце благословить брата, чтобы у них не было места, куда вмещать твое небесное благословение для каждого из них. Чтобы они все пришли свидетельствовать об этом. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал, соберите, спасибо тебе большое. Спасибо. Алло, есть разные виды благословения. Принцесса, не стоп. Можно, да? Давайте я это сниму. Да. Жарко, уже холодно, уже там все мокрое. Аллилуйя. Есть разные виды благословения. Есть то благословение, которое как капли идут. Ну, когда не дождь еще, просто капли идут. Есть то благословение, когда ты сам просто как-то стараешься пробиваться, что-то, ну, заработать $10 сегодня. Ну, завтра, 5 гривен. Ну, что-то ты не понимаешь, ну, что-то я мушишь. Тягаю, это дело тягаю, что-то не идет. Есть такие благословения, когда 1 месяц, вроде бы, слава Богу, квартиру продал, брокером работаешь. А потом 3 месяца, невидимо, ни ганого. Ничего вообще. То тебе приносит благословение на 5 гривен сегодня, 10 гривен, это тебе благословляет продуктами. То вообще, как отворачивались от тебя все вообще. Есть разные виды благословения. Есть разные виды благословения. Но вот это, о чем мы говорим сегодня. Вот это, о чем мы говорим сегодня. Это уже не зависит от твоих каких-то праведностей. Это не зависит от твоих каких-то дела. Это зависит от Бога милующего. Аллилуйя. Я говорю, это зависит от Бога милующего. Аллилуйя. Я говорю, это зависит от Бога милующего. Аллилуйя. Это благословение, которое не каплями идут, но пролив. Огромный пролив, сильный поток, сильно идущий благословение. Давайте я вам дам еще один пример. Вы помните, какой год у нас, как церковь, слова веры? Это год нового начала, когда за 1 год мы имеем за 7. 1 за 7. Вы помните пророчество, которое у нас? So, мы будем иметь за этот 1 год, как за 7 предыдущих год. Я вам мое свидетельство расскажу. И это тоже наше с вами свидетельство. Мы начали работать с беспризорными детьми на Украине, в Киеве, где наша церковь с 95-го года. Мы подбирали детей с улицы, беспризорных. Мы снимали для них 3-комнатную квартиру, а потом еще 4-комнатную квартиру и 2-комнатную квартиру. Это сумасшедшие деньги шли на них. Только на квартире $700, $1000 каждый месяц. Сделали евроремонт. Ну, поставили там стиральную машину, кухни. Все здорово. Эти дети начали учиться. Некоторые из них на отлично. 20 чем-то служителей добровольно служили. 5 или 6 были на оплате. Потому что мы просто хотели помочь и что-то делать. Мы как не искали сброшенные дома, дом культуры или кинотеатр или детский сад. Мы искали, мы даже находили, наверное, мы уже подбирали штук 20 детских садиков. И по области, по эти все пансионаты мы уже подобрали сколько хочешь. Даже то время, когда уже нашли люди, которые были готовы финансировать, все равно бюрократия, остаточное явление нашего коммунизма бывшего, так и не получилось никому продать, даже продать нам
здание. Мы даже не могли купить. И потом, конечно же, вы знаете, как на нас постоянно наезжали, да? Кто-то пожаловался, что Сандей, он подбирает детей с улиц, чтобы африканские джуджу, ну, это самое, шаман делать, шаманство с ним делать. Кто его знает, может быть, он мужской органы соберет, может быть, женские органы соберет в Африку, кушать надо или что-нибудь, что будет с ними делать. Так и налетели целый год, по-моему, за год, наверное, 7 или 10 раз милиция налетели на нас. Закрывали вот это детский сад. Ну, представьте, да? И что с ними, с этими детьми, выкинули их на улицу. Дети, которые уже начали отлично учиться, которые уже не знают, что такое улица. Эти дети жили под канализацией, ну, в канализации. Теперь опять на улицу. Это такая травма. Это еще, ладно, что они это даже делали. Они еще и брали статьи, газеты, заказали журналисты, чтобы написали статьи, что я и церковь наша, что мы секты. Потому что мы подбираем с улицы детей, и мы только Бог знает, что мы с ними планируем делать. Но слава Богу, нам удалось спасти несколько из них до 10. Потому что нашлось у нас братьев и сестер, которые сказали, не дай Бог, как это можно тратить все эти деньги сумасшедшие на улице. И есть одна женщина, которая сказала, я возьму. Она взяла 7 детей в свою семью. У нее своя собственно была 2. У нее была квартира, она продала свою квартиру, купила какой-то дачу, ну, ремонтировала свою дачу за Киевом, переехала вообще из Киева. Потеряла статус Киева, чтобы только спасти этих детей. Я говорю, Боже мой, есть герои в наше время, все равно. Я говорю, в наше время тоже есть свои герои. Она сказала, я за свои деньги. 7 детей, она пенсионер, она не работает. Муж вообще не верующий, он вообще он не понял, теперь он больше ее любит эти детей. И церковь, конечно, кормит эти детей, поддерживает и так далее. И, конечно, еще были пару семей, которые взяли по одному ребенку, по другому. И поэтому где-то 10 детей восстановлены. Сейчас я даже вижу одна из них по ее губе проставлена уже. Уже взрослая, уже, уже даже никто не поверит, что она была на улице живет девушка. Изнасилованная собственным отцом. 4 лет до 10 лет. На улице вообще 10-летняя девушка на улице, она уже не помнит, сколько мужчин, бабы, деды, которые у нее уже были. Помилуй нас, Господь. Не дай Бог, чтобы вы знали, что творится на улице. Не дай Бог, чтобы вы знали, что творится на улице. Я могу продолжать рассказывать разные судьбы, вы не поверите. Мальчиков подбирают, просто на Крещатике на улице, подбирают их, и мужчины, к сожалению, даже люди, которые во власти, подбирают их все в машины, и что хочешь, с ними творят. А потом выпускают до 18, 8-летние, 7-летние, 9-летние дети, собирают их в сауну и делают, что хотят. Не насилуют мальчиков даже. Девушек. По квартирам. А потом отпускают их из ранеными и дают им 50 гривен. Они даже не знают, куда, какое направление их возили. Ну, то есть их лицо закрывалось.
И слава Богу, что Билл Уилсон был здесь на этой неделе. Я дал Богу слово. Я говорю, Господь, ты поможешь мне. Ты должен мне помочь. Бог просто должен мне помочь. Я вам точно говорю, Бог должен нам помочь. Я дал Богу слово. Я говорю, Господь, если 12 тысяч беспризорных уличных детей, я беру на себя ответственность, собрать всех с улиц. Я не знаю, куда мне зазвать их, как собрать, куда мне найти учителей, воспитателей, регистрацию, все это. Но мы это сделаем. Вы увидите. И когда я это сказал на этой неделе, когда была конференция, некоторые из присутствующих, членов церкви, слышали. И когда слышали, как Билл свидетельствовал о своей жизни и так далее. Потому что эти дети, мы не только соберем их с улицы, чтобы эти кошмары прекратятся, мы сделаем их все помазанниками. Такие, как пастор Сандей потом, как пастор Билл. Они все будут Божьими армией, Божьими проповедниками, Божьими воинами. Потому что мы будем воспитывать их в страхе Божьем, мы будем воспитывать их в любви Христовой, мы будем учить их любить Христа и отдавать свою жизнь. И они будут вспоминать, что Бог сделал для них. Потому что кого Бог больше простил, тот больше любит. И вы знаете, что моя свидетельство в чем заключается? Моя вальперазм. Если у вас свидетельство, то, пожалуйста, зайдите за сцену, пока я свое говорю. Или поезжайте в благодарение. В чем заключается мое свидетельство, вальперазм мой? Слушайте меня внимательно. За этой неделе еще 3 дня конференции. Когда мы говорили о беспризорной, и беспризорном проповедовал, то 7 лет я не мог найти, даже за деньги купить одно заброшенное, даже развалюха не мог найти купить. Даже за деньги. То сейчас Дух Святой так двигался на этой неделе, что сначала одна сестра, ее личную квартиру. Где эта фотография? У кого-то есть эта фотография? Do you have some of those photographs with you? Those photographs of the houses, you have them now? Can you show it to me? Это дом, который, больше $100,000. То есть нормальный, красивый дом. То есть, вы знаете, как сейчас новые строят, да, дома? Для новых русских. Ее поздравляю со всеми комфортами. Пол, греющийся пол, сауна, бассейн. В доме. Сауна, бассейн. Многие из вас живете в домах, где нету ни то, что ни сауны, не то, что даже не бассейн, не то, что летний сад, тем более зимний сад. Там и зимний сад там, и сауна, и бассейн, и все, ремонт, евроремонт. Дом потрясающий. Теперь Бог дает это. Вы знаете кому? Вот этим, которые были последними. Беспризорными. Первое пошло. А потом на второй день я проповедовал. И Бог начал сильно говорить. И я начал ходить туда-сюда. Может, кто-то заметил однажды. Я ходил вот так сюда. И Фарес еще я ходил со мной. Он не понял, о чем речь. Он думал, что это копирует. И в это время Бог мне говорит, напиши. Я даже пастор Наташа у себя в церкви. Я даже подошел к пастору Наташе и говорю, напиши то, что Бог мне только что сказал. Бог мне сказал, еще будут 2 здания. Сказал, одно из них используют для того, другое из них используют для другого. И я подошел к ней, может кто-то видел, я говорю, запиши. Вот. Она записывала так. На следующий же день, тот, кто был на служении тогда, семья, муж и жена, они сидели рядом с друг другом. И жена получила смыслы от Бога, они сейчас сидят сейчас тоже. И Бог говорит ей, у вас же есть дом, у вас свой дом есть, один личный, у вас 2 дома, у вас один дом. Не дать ребенку, не дать этим детям.
Ana bayala storia skajus jas muju, ome ya pashnot podashe. Apaka anaisho duma epeni. Karoje, paka anaisho perijiva eduma etabetom. Samuj. Mbosha karaba kabaraba. Samuj kmeya brasha essa. Isso veto esasneio. Ni bude explode viesse me padari meta. Oh! You don't have it, yeah? Okay, no problem. Ni bude explode viesse bude anagoro. Ya toka tibi atelas kaza. Iya uje tagdas kaza na suserkov, so treti isho budeti. Aita se dama katore veše $100,000. I daje ja vaš pastor cerkvi ne mogu žiti takom dome. Ja ne takova doma, u vas tože ne. No Bog davari tog to bude prvim, tog to prvim bude последне, a tog to последне bude prvim. Потому что este мы с вами не возьмем судьбу этих детей. Алло, нету чужих детей. Поймите, что нету чужих детей. Бог создал всех детей. И вчера я был на ночной молитве. И на этой ночной молитве подходит ко мне этот наш лидер беспризорный. Он такой настырный был все время. Пробивается, потому что он понимает, что это такое, это его бремя, это его любовь. Он подходит ко мне и говорит: пастор, вы пророчествовали, что будет третий дом? Я говорю: да. Он говорит: уже есть. И этот третий дом вообще от славы в славу. Она настолько уже готова, что я видел фотографию, он уже поехал туда, он уже снял все. Все уже стоит. Ну, я насколько стоит, что мебель стоит. Постель стоит. Как любой дом. И он говорит: это дом его, где он живет. Он говорит: я даю тебе, я ничего не собираю, кроме своей личной костюмы. Ничего не оттуда не убираю. Ни ковры, ни постель, ни мебель, ни... what is it, bed sheets? What do you call that? Еще раз, я забыл. Постельное, ни постельное, ни одеяло, ни кухни, ничего. Все, пускай это уже от завтра выезжайте. Живите. И слушайте, церковь. И когда я молился за этих людей, которые жертвовали тоже на ночной, Бог мне говорит: я тебя напоминаю, ты помнишь твое обещание, что ты возьмешь 10 тысяч детей? Я говорю: да. Он говорит: если ты будешь трудиться к этому, если ты будешь работать, я тебе дам еще 20 домов. И, друзья, послушайте. У нас будет десятки домов по Украине, в Киеве, в области, в детские сады и так далее. Но я умоляю вас, теперь мне нужны, потому что ничего не заменит семьи. Мне нужны еще, чтобы было сотни людей в этой церкви нашей, которые бы были готовы быть как той женщиной. И быть матерью, как называется, много, одиночка, нет. Многодетный, дом как... Да, который мог бы создать дом семейного типа. Не нужны такие женщины. Мы будем вас финансировать, мы будем это дело поддержать. Только вам не надо быть использовать это на свою користь. Чтобы потом заработать себе и говорить: слава Богу, мне все равно нечего кушать было. Нет, нам нужно, чтобы было сердце. Кто-нибудь понимает меня или нет? Поэтому мне нужны люди, мне нужны хотя бы 20 таких семей на сегодняшний день. Потому что те 40, слушайте, мы будем реабилитировать то, что мы будем делать с этими домами, пока мы уже зарегистрировали, мы уже можем это делать, зарегистрировать реабилитационный центр. Мы берем их с улицы, нужно реабилитировать их сначала. Мозг и все, надо восстановить, тело, то есть, да? Мы сделаем их людьми сначала.
а потом мы будем давать их в те дома. Вы понимаете меня, да? Они не будут проблемы для вас. И с Божьей любовью, и эта любовь нужна, любовь лишит все. Поэтому мне нужно, я умоляю вас, будьте героями для Христа. Если вы бы хотели, может быть, дом дать, или вы можете, может быть, знаете какой-то заброшенный, какие-то пансионаты или детские сады, которые вы можете нам помочь приобретать, даже не за деньги. Что я имею в виду? Валпиразм для нас. Какой мой свидетельство? 7 лет мы не могли даже за деньги купить. Сейчас, без денег мы имеем поток воды, благословение, как поток воды, который убирает причины с руки, с ноги, который плотины убирает, который перегружит тебя как больше, чем надо. Что вы сказали? У вас есть дом на прекрасном месте. Вы хотите отдать свой дом для детей? Спасибо, спасибо. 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 Она уже с документами стоит. Спасибо. Вы потом подойдете, пастор Софии, в конце служения. Им не нужны семьи. Но во-вторых, то, что мне нужно. Вы же знаете, я всегда говорю, беру на себя все, но все равно будет делать это вы. Заниматься это будет мы с вами. Да? Поэтому послушайте сюда все внимательно. Послушайте внимательно. Церковь. Завтра мне нужно... Во сколько, Перес? Аминь. Принцесс. 5 часов? 5 часов завтра я хочу созвать такой комитет. Я это не знаю, что с ними делать. Вот эти дома теперь есть. Что с ними делать? Но среди вас есть, кто знает, что с ними делать. Кто-то из вас знает, как пробивать разрешение. Кто-то из вас знает, как воспитывать детей. Воспитателем работали. Кто-то из вас, может быть, работал детским садиком, начальником или что. Кто-то из вас, может быть, бизнес. Имеет голова бизнесмена. Вы можете помогать нам планировать. Ну, то я хочу делать какой-то комитет. Людей, которые все, кто хочет участвовать в этом деле. Чем вы можете нам помочь? Чем угодно. 5 часов. Или во сколько лучше? 5 нормально или 6? После работы. Давайте 6 делаем, а, принцесса? 6 часов надо прийти ко мне сюда завтра. 6 часов в офисе. Если вы хотите чем-то помочь. Может быть, конференц-зал, да, конференц-зал внизу здесь. Может быть, это чем-то вы можете помочь. Может быть, просто идеями, может быть, советом. Но мы хотим, чтобы было постоянно действующий комитет это. Чтобы сначала мы имеем 3 дома, когда у нас будет 15 домов, 20, чтобы это комитет, чтобы вы могли развивать, чтобы вы могли управлять, как бы управлением над этим. Я-то не буду сидеть там, но чтобы вы могли найти грамотные людей, которые могут сидеть и это все курировать. Вы понимаете, о чем дело, нет? Это серьезное дело. Но у нас нет, просто до головы эти проблемы. Мы не можем не ответить на зовы общества. Слава Богу за семья Шиновецкий. Я думаю, что через месяц или пару месяцев у нас уже можно будет, да? Вот, вы знаете, полгода назад или год назад нам подарили также пансионат развалины было. Но в прекрасном месте, место отдыха, как нас, в Ирпене, там зона отдыха, зеленая зона. Такие